Кликай на колокольчик рядом с подпиской на канал, чтобы не пропускать новые серии. Ну, да ладно, это же был чистый фол. Жесть. Этот судья придурок. Это моя девушка. Готовы? Привет, малыш. Привет, малыш, ты где? Я сейчас в безумной пробке. А, серьезно? Да. Дико, здесь вообще ничего не двигается. А ты же едешь домой к моим родителям, ведь так? Я тебя не слышу, малыш. Что? Тут группа мариачи в соседней тачке едет. Малыш, я не слышу, здесь очень громко, я тебя не слышу. Алло. Да, тут реально очень громко, прости. Что ты говорила? Ты же едешь домой к моим родителям, да? Окей, тут еще и дождь начался безумный. Что? Ливень и гром безумный, я тебя не слышу. Ты где? Здесь нет дождя. Я не знаю, ливень безумный. Что? У меня уже чувство, что я никуда не доеду, какой-то сумасшедший день. В смысле сумасшедший? Ты сейчас где? О боже, кто в тачку влез? Кто врезался? Малыш! О боже, он выходит из машины, Что? Эй, чувак, ты мне тачку разбил! О, малыш, он как-то я тебе еще рожу забью! Малыш! Ну чё, как тебе? Малыш, ну, подожди, он что? Сейчас пока избивает. А как тебе моя пушка? Что? О, малыш, остались! Чё, тебе мало? О, малыш, чё, как дела? О, малыш, надо убираться отсюда скорее. Где ты? Тут жесть, малыш, я в порядке, я за рулем. А, дерьмо, не нас с дороги, всех с дороги. Пожалуйста, выйди из машины. О боже, малыш, одну секунду. Малыш, не клади трубку. А, дерьмо. Правая страховка, пожалуйста. Да, конечно, офицер, сейчас. А, малыш, это худший день моей жизни, я еле держусь. Боже. О, господи. Нахуй полицию! Надо сваливать отсюда! Боже. Тут этот сумасшедший водитель, все вокруг с ума сошли. Уезжай оттуда. Черная жизнь важна! Тут война или какое-то такое дерьмо. Что? Ты слышишь? Ты где? О, малыш, здесь сумасшедший, я тебя вообще не слышу. Уезжай оттуда. Тут вертолет. Тут реально вертолет, малыш. Что? Слишком много жести сзади, я не смогу вечером приехать. Пожалуйста, прости меня, мне надо бежать или бежать пока. Все отлично, ребят. Дай пять. Добро, чувак. Ну это жесть. Клевая игра. О, мне девушка звонит. А, дерьмо. Меняюсь местами. О, малыш, прости, здесь это грёбаная пробка, еще этот дождь дикий пошел. Я вообще дорогу перед собой не вижу, малыш. А перевел, озвучил виски. Ага.